Почему она воняет? Потому что, блядь, на подошву зайчика смотри. Чистенькая. Ну, может, приплавим. Бля, я понял, такие классные себе кроссовки в Декатлоне. Сначала я их использовал просто для повседневки. Потом я начал их использовать в тренажерный зал. Они нахуй не убивались. Потом я пошел на них просто, короче, на природу начал брать. Я тушил ими костер, ну, в смысле, уголь. Там, ну, все, блядь, что только не делал. Нихуя я, короче, не изнашивались. Ну, в смысле, потому что они уже внешне видно, что очень потрепаны, но они не подошва, не отрывалась, блядь. Ничего с ними не происходило. И что потом? Не помню, их выкинул, кажется, все-таки. Красавчик. Слезами на глазах. Я не люблю, я вот даже не могу. О, ля, какая дырка хорошая. Это? Да. Так? Я просто не могу. Если мне вещь нравится, буду долго носить. Очень долго. Ну, я не помню, им лет 7 уже было, или 8. Их нужно было уже выкинуть. Потому что у них вид никакой был. Их можно было носить, но у них вид уже никакой был. А, это главное. Он удобный. Ну, не знаю, где вы их потом носили. Я не знаю, я не помню. Либо они в Ростове лежат где-то, либо их выкинул. О, В Питере их не брал точно. костюрчик снимаешь. Пистолет. Какой-то у тебя памяти до хера. 10 часов костерчика. Зачем? Просто. А я то выслушаю. Да. С комментариями, блядь. Ты реально видео снимаешь? Да. Может, ты больше ничего сделать не можешь, да? Сам, блядь, забыл пароль, сам навводил его, и теперь не могу так Видите, это твоё реально всё на выложить на YouTube, и люди будут смотреть костер и слушать наши разговоры. Это прикольная тема. Оставляй на час. А потом зацепишь. Ну, сколько памяти Он хватит? все равно не может потом его выгрузить. Потому что ему придется сбивать настройки, все пропадет. Через комп. Провод уткнуть. А как ты его разблокируешь? Тебе нужно выбрать действие для USB. А не просто зарядное устройство. А уж нахуй. Ебал, видно, брат. Что он сейчас понял, что это да, план хуйня. А, да вспомнишь. Я Как-нибудь пропустила. утром встанешь, Да. такой, опа, о, вел, нормально. О. Кстати, смотри, я вышла из своей рабочей страницы ВКонтакте, Ну. зашла на свою, потом выхожу с своей, потом захожу на мою рабочую и такая, типа, пароль. Такая, потом я думала, сидела минут 5. Я легла, заснула. Проснулась через минут 5. Такая. И на автомате взяла. Большая, типа, потом маленькая Е, 2, 2, 8, 8, 9. Ебать, мне кошмар приснился недавно. Я знаешь, кого боюсь теперь? М. Я боюсь полуголых злых японцев, блядь, с ножом, нахуй. Отвечаю, ебать, они мне приснились, ебать, чуть не обоссался. Эти твари, как высокие, блядь, широкоебальные японцы с ножом, которые улыбаются. Это пиздец жутко. И они за мной Мне гонялись. никогда такого не снится. Я вот именно запомнил. Знаешь, вот как «Атаку Титана» смотрели? Помните, Что как это? эти титаны выглядели? Которые там улыбки, какие-то лица непонятные. Вот таких японцев с ножами я боюсь. Как представь. Да засунь, он же хочет отнаковалить. Да? А знаете, у меня самый страшный сон Рома был? слишком вежлив, чтобы сказать, типа, положь нахуй на место. Почему? Типа, Потому что ты не Алина и не Юля, которых можно нахуй Типа, послать. как Ильичу сказал тогда Халамов, там какая-то ошуительная хоу передача. Говорит, Ильич настолько вежливый, что он не может сказать, что своему тату-мастеру уже 7-й год, что он бьет хуйнюк. Да, это смешно. Ром, дай энергетик попить. Наверное, так пить можно. Ром, ты серьезно хочешь это выложить потом на YouTube? Ты чё, Именно дурак? с комментариями или как? Да. Ты мне подсказал идею, теперь я буду выкладывать. А можно обрезать про Алину и Юлю? Нет. Можно Надо. Рому обрезать. Какая разница, что одна Алина и одна Юля в этом мире существует? Миллиард. Они поймут. Они поймут. Какая Хотя зря надо это было сказали. сказать это. Да, мы бы сказали, это какие-нибудь там из Краснодара. Не, надо было сказать Шиза и Цыганка. Это точно. Да похуй, выкладывайте как есть. Да. Теперь я точно сказала. А не Не пойму. говорите слово на букву Н. Начес. Зачем? Не говорите это слово больше. Какое? Начес. Теперь мне страшно.
Я боюсь говорить это слово. Торнадо Энерджи. Там не не видно. ведись, Ром, я отмечал в сторисах Торнадо Energy, чтобы они стали моим Я спонсором. видел. Ау. И они песни хуй забили. Жизнь такая. Вот вы сейчас выпьете его энергетик, а он потом мои пиздить будет. На, Жизнь. передай, Но я ему не передай, дам. Роме. Я ему не дам. Ой. О. Ой. Извиняюсь. Знаешь, что прикол? Ты, блядь, такое ощущение сделал 3 ебучих глотка. А я как брал эту энергетику, он столько же там и осталось. Как будто не открывал. Я? Да. Ты симулируешь питье энергетику? Пьянее. Ну, чё. Тоже Дань. Блин, Слушай, слушай, ты сначала свою я любимую там офигеваю с па- людей, па- которые па- в деревне живут, если па- честно. Почему? А ты ездил сюда? Я, которая прожила здесь 17 лет. Не, ну то это совсем... А, Зайц, это, поверь, совсем другое. Да положи ты солнце, Да ну оно нет, не хочу накалилось. постукать. Красиво, Ай, ты красиво. куда? Слышь, я тут прям в эпицентре, алло. Ну смотри, Яна, посмотри, какая Я смотрю, а если оно на мне окажется, будет не очень. Я тут в самом эпицентре, алло. Алло, прием. Алло. Тебе слышно? Заяц, ну положи, пожалуйста, ну пускай она раскрыется. Ну, заяц, блядь, На ну видео что ты красиво? делаешь? Кто ты, блядь? Все, делаем контент. Ребята, если вы не поставите лайк, вот эти все блестяшечки, светлячки, которые улетают с костра, они обидятся. Все, видео потеряло свою духовность. Да положи ты, заяц. Я каменщик, работаю 3 дня. О, без зарплаты. Вау! Да положи, солнце. Что не смешно? Что сказать? Бала сгорела. Ну что сидишь, зажигалка у тебя? Что я сказать хотел? Ну там про энергетик что-то было. Там было про- Потом что-то Люди про из деревни. эпицентр событий. Ну, и А, алло. люди из деревни, знаете, вот то, что вы живете, допустим, здесь где-то в Рудаков, ну или, допустим, да не, мне кажется, Рудаков не такая деревня, прям как вот Слобода, это Колушанская. Там люди живут всю жизнь на одной, ну, заяц. Они живут всю жизнь на одной улице. Они Потому что других застали нету. несколько поколений людей, которые жили до этого. Ну, вот это вот деревня, где мои бабуля с Ну, дедом чё живут. ты, Ну, что, знаешь? ну, обнимала же, Мгм. что ты ушла. Вот. И получается их манер разговора, взгляд на жизнь. Смотришь, вот они там, бабка и дед, вот этот дед Слава теперь, им там под 70, ему 70, а и под 70. Так они с утра просыпаются, там у них скотина этой дофига, свиньи, уток, куриц. Своя жизнь. Они просто с утра занимаются тем, что кормят, убирают, отдыхают чуть-чуть и опять по кругу. Он где-то взял дед Слава, трактор припер себе. Типа он прошел, там у председателя спросил, трактор стоял 3 года где-то. Ну, вообще. Он говорит, да его списали, типа, он негоже. Говорит, может, если я его починю, могу забрать? Да, он его починил, забрал, короче. Ездит эти все. Да. У меня же в деревне только за тем, что можно спиздить трактор. Не, ну типа, да. Даже не спиздить. Это вайп. Жизнь Деревенский. говно, если ты не спиздил трактор. Это, а я не знаю, и там куча Да. всякого такого рассказывалось. Спиздим. Какие-нибудь. Цыгане. Ключ. Какой ключ? А. А вот эти два? Ты можешь найти его в куче там. Куча Какой? мусора огромная. Правда, она за сеткой, за Да. рабицей. Ну, можно зайти С через забором, в забор. смысле. Минимум. Я хочу сыграть с тобой в игру. Видишь кучу навоза, там есть клип. Чё? И мы посмотрим, насколько ты быстро поймешь, что это был прикол. Что ты хочешь? Поискать ключ? Сейчас? Я тебя так люблю за это. Я не пойду. Короче. Пойду Какие одна. у тебя нервы Зай, ты стальные-то, издеваешься, а? что ли? Меня бы Рома нахуй уже послал. Ну, а блин, вот скажи мне, пожалуйста, вот что она сейчас... Пойдем, я хочу его. Да ты его не... Он за рабицей, солнце. Это что? Это За забором. За забором. И что? Не здесь, не тут, а там. В темноту, по полям идти. Я не хочу в чистой одежде туда идти сейчас. Солнце может Так и быть скажи, белым. что ты застал. Ты провоняешь Я не от тебя. хочу туда идти. Ну, пожалуйста, мы его не найдем. Уже полгода прошло в земле. А, Рома, далеко. Прошло несколько дней.
Алина, ты кусок говна, запомни. Во-первых, Рома, во-вторых, я не хочу туда идти, Зайц. Ну потом. А, это Коля. Ну, Все равно, сядь, Алина, Зайц, радуйся, что пожалуйста. тебя нахуй не послали. Ну, солнце, ну холодно, ну ты мало болела. Ну, пожалуйста, Зайц, ну сядь, ну, пожалуйста, давай посидим. Ну, Зайц, ну не сейчас, когда темно и С чем ты холодно. снимаешь?